Друзья, привет! Я Светлана Красовская, и я хочу вам представить Анастасию, которая проходит мою личную работу, и сегодня она поделится впечатлениями и своими результатами от нашей совместной работы. Настя, привет! Привет. Расскажи, пожалуйста, что побудило тебя прийти работать со мной? Пару месяцев назад я находилась на грани отчаяния из-за своего очень большого страха рождения детей. Так как я нахожусь в браке уже 4 года, эту тему мы с мужем стали поднимать все чаще и чаще, и сама не понимаю, откуда взялся у меня данный страх, и поняв, что я не могу с ним справиться сама, я вспомнила про свою очень хорошую знакомую Свету, и решила обратиться к ней, тем более, что я раньше проходила у нее курс по финансовому мышлению, и он мне очень понравился, как сам курс, так и результат после. И я обратилась к Свете, она с удовольствием взяла меня под свое руководство. Здорово, спасибо. Скажи, пожалуйста, Настя, комфортно ли тебе проходить вот это вот обучение, эту работу со мной? Вообще, как этот процесс для тебя выглядит? Слушай, да, работа с тобой достаточно комфортно была. Я не испытывала страха, мне было легко делиться с тобой самыми откровенными вещами. Задания были очень интересными, ненавязчивыми, но в то же время очень глубокими. А, У меня отличное воображение, поэтому практики давались мне достаточно легко, и где-то я воспринимала их как игру. Но после наших встреч у меня было очень разное эмоциональное состояние, как приятное, так и не очень. Я думаю, что это была работа моего внутреннего подсознания, может быть, проработка каких-то неприятных мне моментов и признание неприятных мне вещей. Но также и часто были какие-то теплые душевные воспоминания. Домашние задания, которые ты мне давала, меня не напрягали, они не отнимали много времени и были достаточно творческими и интересными. Классно, здорово. А скажи, пожалуйста, какие изменения в своей жизни ты заметила вот в процессе, пока мы работали, и сейчас уже, когда работа была закончена на какое-то время? Ну, во-первых, я заметила, что я поменяла отношение к своему мужчине. Я стала ему больше доверять, стала видеть в нем сильного мужчину, моего защитника. А во-вторых, я поменялась сама, стала более женственной, мягкой, поменяла приоритеты в жизни, и сейчас работа отошла для меня на второй план. Это большой прогресс, потому что я привыкла всегда очень много работать, пахать как лошадь. И сейчас я стала себе позволять чаще отдыхать, может быть, даже где-то немножко лениться. В общем, как-то наши роли распределились в правильном ключе. Очень классно, здорово. Скажи, пожалуйста, ты получила ли вот ты тот результат, который ожидала от нашей работы? А, Да, мой вопрос разрешился, и страха рождения детей на данный момент нету. И сейчас мы продолжаем работать, поэтому я еще в процессе решения всех своих внутренних страхов и проблем. Но вопрос, с которым я обратилась изначально, да, он разрешился. Классно, очень здорово. Настя, вообще я очень рада, конечно, твоим успехам. Скажи, пожалуйста, а можешь ли ты порекомендовать меня своим друзьям, коллегам, знакомым? Да, с удовольствием, причем дважды уже я к тебе обращалась, и очень приятное впечатление было, причем абсолютно разный был запрос. То есть первый курс был по финансовому мышлению, второй курс был такой более душевный, ну, личный, такие переживания, поэтому да, с удовольствием бы рекомендовала тебя своим знакомым. А, Спасибо, спасибо тебе большое. Настя, я тебя благодарю, что ты пришла, что ты поделилась своими результатами, своими инсайтами, открытиями. Мне очень приятно с тобой работать, и в прошлом было, и сейчас приятно работать. Я надеюсь, что я стану свидетельницей твоего счастливого материнства, и мы этот процесс еще понаблюдаем. Может быть, ты еще придешь и поделишься с моими подписчиками. Буду держать. Да, так что Спасибо. я думаю, что все еще впереди. Вот. Дорогие друзья, если вы хотите, так же как Настя,
поработать со своими страхами, да, прожить какие-то свои вопросы, с которыми вы не можете самостоятельно справиться, то добро пожаловать ко мне в личную работу, в том числе приходите на бесплатную консультацию, кнопка записи будет под видео, посмотрим, чем я смогу вам помочь. Я думаю, что мы в любом случае найдем какое-то решение. Настя, благодарю тебя еще раз. Друзья, всем пока, до новых встреч. Счастливо.